Здравствуйте, дорогие друзья! Мы отправляемся с миссионерской поездки домой с Израиля в Германию. И вот сейчас с Бен-Гуриона, это аэропорт, который находится в Тель-Авиве, в Израиле, мы взлетаем. И причем, обратите внимание, мы взлетаем на израильском самолете. Это вам, тут вам не здесь. На израильском самолете из Израиля летим в Германию. И вот я хочу взять теперь интервью. Интервью хочу взять, но не у меня, то есть не у себя, а у Димы Бен Колман Лейб. Дима Бен Колман Лейб. Скажи, пожалуйста, как тебе поездка в Израиль, благовестие в Израиле, наш труд, который мы совершили вот, для Господа? Какое у тебя впечатление? Давай, для истории, для истории. Когда только спустились с трапа самолета, мы чувствовали себя уже дома, на земле обетованной. И вся поездка — это было одно большое благословение. Где бы мы ни были, и у моих родственников, и в доме престарелых в Маалоте, и в семье Горяновых, и в служении, и потом в поездках других. Всегда Господь был с нами и также сопровождал уже в аэропорт сюда. Так что не было у нас никаких проблем. И слава Богу, что в аэропорту работает родственница, и она во всем нам помогла, и не было проблем с автомобилем. Это было все сплошным благословением. И самое большое благословение было, что община настроилась на благовестие еврейскому народу и будет продолжать это и без нас, слава Богу. И это было чудно слышать множество молитв во время шаббатного служения, которые обращались к Богу от членов общины. Слава тебе, Господь, за то, что ты соделал это с нами. Еще один раз, 12-й раз мы на этой земле. И жаждем здесь быть уже всегда. И служить тебе, Господь, уже здесь. Всех вас благословляем из Израиля и взлетаем в небеса. Да, Елизавета Ивановна, давайте пару слов для истории. Зачем же так официально? Мы были рады послужить Господу. Я даже от себя не ожидала, как смело на улицах раздавали пригласительные. Очень много раздали, но народу было мало, к сожалению. Но все в Божьих руках. Что мы можем без него? Так, ну, а теперь я покажу вам, как взлетают настоящие израильские самолеты. Пожалуйста. Так, мы взлетели уже. Знаете, как быстро этот самолет набрал высоту. Просто буквально несколько секунд. Смотрите. Несколько секунд, и мы уже в небе находимся. Вот, видите.
город Тель-Авив. Тель-Авив и Яфо. Но они как бы один большой. Просто делится на два. Давайте споем песенку. Чтоб на видео, чтобы записалось. А все равно слышно. Тут мы сидим, видимо, недалеко от мотора, поэтому такой шум. Барух Ашем, Барух Ашем. Слава Богу, слава Богу. Вот видите, как мы тут летим. Мощно. Вот, солнце. Вот смотрите, Средиземное море. Все, прощай, Израиль, прощай, Тель-Авив. Вернее, не прощай, до свидания. 5-й раз я посещаю эту святую землю. И вот последний, вот этот 5-й раз, ну просто не хотелось уезжать. Просто не хотелось уезжать. Мы в декабре перед Рождеством находимся здесь. На улице 22 градуса тепла. Солнце светит, жарко, в футболке можно ходить. Можно даже и без футболки, вот так тепло, такая температура теплая. Святая земля, друзья мои. Посетите Израиль, святую землю, и Бог благословит вас. Если вы приедете сюда, конечно, не просто за какой-нибудь ерундой, а именно посетить как святую землю, послужить народу Божьему, тогда будете иметь благословение. Ну что, споем? Шма Израиль, давай. Итак, дорогие друзья, я прощаюсь с вами, потому что здесь уже мы далеко в небе, и нам скоро принесут обед. Надо будет пообедать, поэтому до встречи с вами в Германии или на Святой Земле. Но самое последнее — это до встречи в небесах. До встречи в небесах, друзья. Пока.